И всем привет, с вами канал Жизкий Крипер, с вами я Андрей. Сегодня я вам расскажу, как построить вот такую абсолютно механическую лампу. Для чего нам потребуется? Для чего нам требуется? Забор, датчик дневного света, лампа, блок красной пыли и липкой порфин. Ну что же, начнем постройку. Так, один забор. Вот так. Вверх. Извиняюсь. сверху ставим лампу. Но кто будет строить это на серверах эту лампу, то придется ставить блоки, чтобы было удобно все построить. Так, да. а. А. И. Да как видите, вот, она абсолютно работает, при нем она у вас будет выключаться. Ну, надеюсь, вам понравилось мое видео. Смотрите больше, больше моих видео, видео, ставьте лайки, пишите комменты, подписывайтесь на мой канал. Ну что ж, всем удачи и всем пока!